Пришел тебе впервой, да и последний. Велишь уйду. Не уходи, не страшно, как я ночью заплакала. От окна украдкой. Пришел проститься, ведь за меня отец тебя не выдаст. Не выдаст. Что люблю тебя больше жизни я, что люблю тебя без Я скажу ему, что люблю тебя, воздару тебя, без ума любленной Так-то, боярин, так-то, тут выйдем сам поговорим. Прости, прости. Он здесь не то, что в тюрьму прохладней, да и привольней вечности боярин. Постой-ка, князь, привольная ли полна? Ходили мы, отшутилась пешкой, как будто кто-то крикнул, и кусты, он там, гляди, шевелятся. Не худо бы по кустикам пошарить, на всяк случай. Перестань, Никита, мы только время тратим по пустякам. Как знаешь, все бы лучше, спокойнее, хоть говори потише. Напуган же ты кем-то. Напуган, такое, но не время. Не время, а бесвременье, боярин. Да, должен до публика не вставит. А что мне с Юрий нежно честь сказать, что если царь из Новгорода прямо свернет на Псков? На гневный, а на грозный. Пусть быть чего, Господня воля. Забыть-то так, а вольница-то наша, а сыновья посадничьи, все не сглядят. Хоть Михайло лучше, нет, плохо нам не Пскова-то не лучше. Всё знаю, всё тяжелая уза, легла на плечи. Мы, впрочем, завтра потолкуем, как с миром быть. Теперь свое покончим. Окончим, князь, уж мне не втерпешь аркан кричать. Все знаешь, голубке не бойся, и грозу перенесть в гнезде собольем. Святая правда и старенек я боярин, и стал меня не ты доливать. Ты ж поре
зимний ветер с вешнею метелью. Слыхал ты про боярина Шилову? Жена была своячьей твоей. На вере. Ольга, дочь той самой Веры. Так вот что. Вот что отца не знаем. Ты слышал? Что такое? В кустах направо кто-то крикнул. Полно! Кому кричать? Какой же ты чудной! Но воробей с просонок встрепенулся. Нет, князь, постой! А это что еще? Набат, раскопки созывают. Насколько точно, вот костры зажгли. Князь, я с тобой, артель до конца. Перестань, кто придется, а ты надеешься, ты не знала, вот проводник. Своя
Отцы, братья, мужицкая честь, великая держава государя, к вам слово здоровьем царя и государя нашего праву. Я взял на сына вашей псковской поле.
Юрий Иванович, с тобою вскоричи, охочи люд прощаются. Господь сведет, не поминай нас лихо, стояли вы, пока стоял великий Псков. Теперь пойдем, куда глаза глядят. Пойдемся, разгуляемся. И песню споем на ту дорогу. Прощальную Князь, зови стрельцов! Матвита, ты не слуга Римскому, ни царю, Ивану Васильевичу. Вот Бог тебе, а вот ворон боярин. Прощай, Юрий, Государи, царичи, собирайтесь на дворы. Гой, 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 собирайтесь на дворы. Притопили стопоры, зазубрили стопоры. Гой, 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 зазубрили стопоры. Иван Васильевич странный, не шутит. Парень, не нам сложи, буйни головы, за скол, гой, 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 буйни головы, за скол.
незначай, послушала дитя, чужие чьи-то предки. Подслушал, отче мне слыхать, а ты постой, не так уж больно близко. Ох, родная, болтай родно, ветерок донес поди другое. Голубка сам прием не говорил. Господь с тобой кому? Мототе окаянному, а так уж есть чему и сохнуть от печали. Что Марину жених-то не угодно, что жениха в сказкой не бывай. Ты пушки развесим, дай ему кручиниться доплакать. Знаешь, мама, кого я жду? Какую душу
пойти или нет? Ах, государь, поволишь пойти, поедет Божье милосердие и милость Божья отец, коль не в твоей державе, милость Божья и милосердие Божье, коль не здесь, вдову среди царева, войти, вы не входите. Ну, здравия желаем вам, князь Юрий, присесть поволите. Спасибо, право, мужицкой царя с горским наместником сажают, честь честью под руки. Ей спасибо, да как еще сажают-то? Вдвоем, как подобает, по-христиански, на правах белого молчат, шепчут, уж не отвергая, всяк распорёт. Да я-то скудоумный, я благородный, грешный раб Господень. Раз разберу, ой, устал, пора бы чарку выпить. Даже учиться не надеюсь в Москве. Что, Юрий, если у тебя хозяйка? Нет, государь, давно похоронил. Осиротел, есть дочка, подросточек, пора вести к лицу, или как отнести. Ишь не взыщи, государь, чем Бог послал во вскоре. Князь, на перепутье
имени назвать и не сказал. Зато теперь пусть выпьется, потом и скажет, как он тебя. Покойненько возьми, поднеси, дай налей сама. Что такое? Матерь Пресвятая, не наваждение, ты, княжна, не хочешь ли со мной поцеловаться? Со мной, со мной, со мной, что теперь закусить не буду. Чего же еще? Тихо, Господь. Сын? Что
ты был женат на Насоновой дикой государь Вере, а в одежде одежда была закитушник боярина шалогой. Он не симпати под небем, а Вера с тоски бы, что ли, ровно как рехнулась и померла. Царь-государь, перед тобой не скрою, Оля, Веры дочь, а грех ее покойница, хозяйка, своей честью девичьей покрыла, хоть и была моей невестой. Да лишь боярин до шалуна сомнился, ну и пошел под ней, как голову сложил. А Вера вот покинула на волю. Славственною мамкой помяни, о Господи, рабу Твою, о царстве Твоем.
Лазарь глядит царю грозному, в ноги кланяться. Не гори его, тяжелый мой, Коли то говоришь, так покинь меня, так иди ж к нему, погубителю.
за бесчестие, за мое, за позор при всем народе, Богомор пошлет царю. Ха-ха-ха-ха-ха-ха!
бывал, голубчик. Под Печерским, а по дороге застиг купца с товаром, а не своим захваченным. Он говорит, что вез тебе с поклоном, а он-то мне знаком. Да что ты мне загадки задаешь? Какой там вор? Боярин из Обскова, Матута, шли в монастырь, Сковские богомолки. Одна из них там вольно пригожата, как ее голубку. А кто она? Дочь князя Токмакова. Позвать ко мне Матуку. Мой косок. Помилую тебя! Царь государь великий, возьми своей рукой, но вели сказать отпыткой слова. Точно какого не молиться монастырь хотела, а метаться спасать сыном кучи Михайла. Это он, приезд твоим государством, ударил собой, палицу со свою, смутитель окаянный, послушник воли твоей царской сочей. Иду ко мне, одного меня оставьте, на воле час. Да, спасибо. Да. Не ждал тебя увидеть об ночную пору моей походной ставке. Не плачь, я не медведь, не людоед косматый, не плачь, я твой хозяин, дорогая гостья. Рассказывай, как увезли тебя. Царь, государь, не откажи, о Боге Господи, оборони от медного рекома, и меня просматривать сначала, после я попала к княжу ноги, и умолила, слезно упросила, не загубить моей девичьей воли, на коня тащили. А для чего ходила в монастырь? А солнце нам молиться. Не скрою, Ведь свадьбы не бывать за то, что ты мне правду не сказала. Москву возьму тебя на воле моей царской, отступника посадничьего сына. Поймать велю и привести в залезо. государь, прости его, помилуй. Москву возьму тебя, а там за молодца любовь.
А Михайлы казнить не стану, засажу в темницу и дам тебе на калачи, корми его по праздникам. Государь, не тешься надо мной, пусти Господь. Я молиться за тебя пошла в монастырь. Небось Печерский, как не пойти? Великий государь, пред тобой, как перед Богом, помыслай скрыть. Дозволь сказать всю правду. Только правду. Так медленно. Господи, помилуй отца и государя моего. Ты молим посмеяться надо мной и не поверить истинному слову. Красивей, что ли? Вымолвить не смею. Скажи мне лучше, без тайны, чем чаще куколь кольцарем и голом. Меня пугали в детстве, а подросла, тайно слыхалась притчей, да некая злодея, кровопийце, об изверге, от слова и до слова, могу Кейсику прочесть, он был такой.